Дорогие друзья, дорогие жители нашей страны, по жанру сегодня, наверное, я должен был бы поблагодарить людей, которые нам дали там эфир, там, не знаю, дифирамбы спеть и так далее, благодарственные слова, но это, наверное, не то время и не то настроение, и не та тема. И потому я просто скажу, что слава Богу, что мы попали в эту студию. Тема сегодняшнего нашей встречи и нашего разговора будет вокруг того, что отношения в целом между Россией и Абхазией, есть ли настроения антироссийские в Абхазии или нет, и самый главный вопрос отношения нашей власти, я не побоюсь этого слова, отношения к нашей власти к патриотам Абхазии. Таковым я считаю тех людей, которые сегодня сидят в студии, и тех, кого еще нету, по разным причинам. Каждого из нас знают все. Я думаю, что любой сегодня может дать характеристику каждому из нас, и потому я хочу сказать, что сегодня получается, что быть патриотом и отстаивать интересы своей страны становится опасным делом. Если ты сегодня начинаешь говорить о тех проблемах, которые могут помешать даже в отношении между Россией и Абхазией, те неправильные шаги или те высказывания ненужные, да, это могут интерпретировать так, что ты какое-то там негативное отношение высказываешься в сторону нашего партнера там, и союзника касаемо Российской Федерации. Вообще, хотелось бы небольшой экскурс сделать вообще самого вопроса. Как вы помните, при, как говорится, так скажем, правлении Аслан-Абжани встали перед Абхазией очень тяжелые вопросы. Одним из таких вопросов было это, разрешение на строительство апартаментов. Народ очень был возмущен этим вопросом, общественность, интеллигенция, ученые, все остальное, все здравомыслящие люди понимали опасность всему этим процессам. И, естественно, и парламент свое отношение начал высказывать. Понятно было, что было большое давление на парламент, большое давление, возможно, я сейчас всех нюансов не знаю, наверное, и на правительство Абхазии, но другой вопрос, кто как себя повел. Отношение парламента именно по отношению апартаментов вы знаете, но что самое интересное, тогда уже звонки шли, так скажем, некоторых чиновников Российской Федерации, что если вы этот вопрос провалите, те люди, которые непосредственно были как бы такими активными, да, участниками или активными людьми, которые этот вопрос поднимают, что, возможно, их лишат российского гражданства. То есть нам уже это прилетало, нам в парламенте многим это говорили уже, предупреждали, но извините меня, знаете, когда моей страны касается, и если я вижу, что вопрос, который поднятый, может выйти нам боком для страны, естественно, меня никакие там санкции не остановят. И многих ребят, естественно, в парламенте это тоже не остановило, и вы знаете, чем это закончился, этот вопрос. Теперь другая сторона этого дела, понимаете, я, в принципе, к российской стороне вообще претензий не имею. Это большая страна, мощная, самодостаточная страна, дружеская для нас страна. Но извините меня, вы понимаете, мы как спутник для России, что я имею в виду? Вот есть Солнечная система, да, если сравнивать, есть Солнце, есть Земля, которая вокруг Солнца крутится. Да, как бы Солнце дает тепло, свет Земле, но если близко начинаешь приближаться к Солнцу, можно погореть, сгореть. Но при всем при этом, понимаете, мы должны выстраивать такие отношения, которые устраивали бы обе стороны. И нас, как сторону абхазскую, и Российскую Федерацию. То есть мы должны, как говорится, выстраивать свои отношения так, чтобы всех устраивало, обе стороны. И когда мы начинаем просто в пасть лезть людям, да, если к лежачему удаву подойдет кролик и будет выеживаться, естественно, удаву придется его просто употребить. То же самое начали делать
наши руководители. То есть в угоду кому-либо, там, каким-то чиновникам, или я не знаю, в угоду кому это было сделано, им пришлось, видимо, чтобы оправдаться за какие-то взятые на себя обязанности, создать такую ситуацию, при котором патриотов или людей, во всяком случае, которые начали поднимать эти темы перед Российской Федерацией, показать их в виде того, что эти люди там относятся к России неправильно. Кан Валерьевич, простите, пожалуйста, могу я тут вам уточняющий вопрос задать? Конечно. Я знаю о вашем обращении, которое вы приняли и к президенту, и к парламенту, и знаю, что была вот, по-моему, 1 августа создали парламентскую комиссию. Сегодня я связывалась. Я сейчас вернусь к этой вот я хотела, просто так как ситуация уже есть, хотелось бы конкретики. Да, извините, а потом перейду к комиссии тоже. И в этом смысле кому-то пришлось оговорить своих граждан. Непосредственно здесь мы знаем людей, непосредственно здесь, которые в студии присутствуют, и которых тоже нет тоже. То есть фактически сегодня те люди, которые, значит, эти вопросы поднимали, озвучивали, действующий президент, в прошлом, в том, значит, еще год назад, да, который действующий президент и его чиновники начали, значит, писать некие письма, значит, донесения. Дошло до того даже, что в федеральных каналах начали обвинять оппозицию, что они там работают на некие службы зарубежные и так далее. Даже вопиющийся факт такой был. Вспомните тот день, когда, значит, народ уже стоял друг против друга, абхазский народ, когда самое такое опасное время было, и у оппозиции, и на тот момент действующей еще власти нашлись люди, которые сделали встречу в Минобороне. Ну, с двух сторон представляли я, Адгур Арзенба и Ливан, с другой стороны действующий сейчас президент Бадро Гумба, Давид Филия и Отар Хеци. На тот момент, в 8 часов, когда продолжались переговоры, чтобы наш народ не пролил кровь непонятно за что и за кого, в этот момент тот президент, так называемый действующий президент, посылая людей с нами на переговоры, да, в этот же момент он давал российским, значит, СМИ, что мы, оппозиционеры, это люди, которые представляют, значит, какие-то спецслужбы, западные спецслужбы. То есть вы представляете, что он делает? В момент переговора мы наблюдаем, что нас там уже назвали агентами спецслужб. Кстати, те люди, которые представляли на тот момент, тот же Бада Зурабич, и Хеца, и Пили, конечно, там никому это не понравилось. То есть таких моментов очень много. Много чиновников, которые открыто также нас обвиняли в этих всех злодеяниях. Более того, сейчас я вижу, люди, они еще, некоторые еще и остались действующими чиновниками работают. Это большая опасность. То есть то, что они делали или сделали с нами, они могут завтра и с любым другим так поступить. Я вижу некоторых чиновников, которых ни один день не служили в Абхазской гвардии, то есть в Абхазской, значит, армии, а сегодня они уже генерал, там, лейтенанты ходят и так далее. Сейчас я завершу, не перебивайте меня. Теперь, что касается самого письма и, значит, комиссии. Теперь, вот комиссия была создана, как вы знаете, целью этой комиссии, самое главное, это цель этой комиссии. Главная цель этой комиссии – найти или подтвердить, или наоборот опровергнуть ту мысль, что в Абхазии существует антироссийские настроения, или ее подтвердить, или ее опровергнуть. Самая главная цель именно такая. Насколько будет продуктивная комиссия, это время покажет. Время есть в этой комиссии, но по объективным причинам
Значит, эта комиссия не могла работать, потому что мы были, значит, в отпуску, только вышли. По поводу комиссии, я сегодня как раз обратилась к председателю этой комиссии, к Дауту Хутаба, который сказал, что их целью является установление фактов и обстоятельств, которые привели к применению этих вот персональных санкций в отношении как раз, получается, вас. И он также уведомил меня о том, что 3 месяца у них есть, согласно процедуре, на то, чтобы прийти к каким-то результатам. И более того, если вдруг за это время почему-то не получится, они имеют право продлить работу своей комиссии, потому что думаю, что ну, вы уже сказали, чего вы ждете от работы этой комиссии. Я хотела бы тоже один конкретный Арина, вопрос если позволите, задать. Я больше не буду, наверное, выступать, я еще чуть добавлю. Я хочу хронологию еще, чтобы вы вспомнили. Последним триггером всего, что от сегодняшней ситуации произошло, это последнее, значит, соглашение, которое нам предлагали, да? Мы его отстояли. Это соглашение в конечном итоге стало причиной отставки президента, который принял, значит, и действующий президент, и весь народ понимал, что это большая была ошибка. Бжане, которые предупреждали этого не делать, да? Но самое главное, вспомните недавний приезд Кириенко, когда он говорил, сам говорил, что предложено абхазскому народу это соглашение было, вернее, не было учтено интересы государства и бизнеса абхазского. Тогда получается, что мы, как те люди, которые противостояли этому, значит, соглашению, были правы. Это признает и сам, значит, Кириенко, да? Тогда в чем было наше наказание? Для меня что самое главное во всей этой ситуации? Есть ситуация с гражданами Абхазии, есть ситуация, значит, с общественными деятелями, есть ситуация, в конце концов, с депутатом парламента. Я представляю власть сегодня, правильно? Я, понимаете, дело не в Кане Кварче, абсолютно. Дело в том, что все-таки я власть представляю абхазскую. Я напомню еще один момент такой. Вспомните, когда был Бжани оппозиционером, был случай, когда его остановили на границе. Если помните, кто не помнит, могу сейчас я тем более напомнить. Была такая ситуация, Бжани останавливают на границе, на этом фоне покрышки начали сжечь, перекрывать дороги и так далее. Произошел такой, знаете, несанкционированный хаос в Абхазии. Я лично был свидетелем, когда на тот момент действующий президент Абхазии Рауль Джункович Хаджимба набирал и разговаривал с послом, значит, который находился в Абхазии, что это недопустимо, что это нельзя делать. И он просил, и он звонил и в Совбез России. Я не один там был, я не скажу, что это передо мной было, там была масса людей, которые это видела, лицезрела. Он звонил, значит, в Совбез России, то же самое он говорил. И самое главное, вспомните хронологию следующую. Через день или через два Аслан Кубахи, будучи министром МВД, это не политическая должность, он как министр МВД не мог такую характеристику давать, но он при всем при этом еще был и первым вице-премьером. И потому хочу, чтобы вы вспомнили, он официально выступил и осудил это действие. Осудил, оценку дал действий Российской Федерации по отношению даже, значит, оппозиционеру, но самое главное, гражданину Абхазии. Теперь вопрос. Столько всего произошло. Для нас важно, правильно нас наказала Российская Федерация, неправильно. Что Российская Федерация сделала, мы к этому вопросу не задаем. У нас вопрос другой. Что сделала страна наша? Что сделал президент? Что сделало правительство? Где их мнение по этой ситуации? Я хорошо отношусь к Олегу Мсасовичу. Да, кстати, вот говорят, была встреча ваша с ним, вот с я сейчас министром как раз иностранных прокомментирую, дел. и я, наверное, закончу. Вот у Олега Мсасовича была встреча, значит, с министром иностранных дел России Лавровым, где мы, насколько знаем, и мы в это верим, мы не имеем, значит, повода не верить Мсасовичу, что в личной беседе это все было проговорено, что эта проблема стоит, что там нет антироссийских настроений, что граждане Абхазии, наверное, все-таки погорячились те чиновники, которые это решение приняли по отношению к гражданам Абхазии. Но
При всем моем уважении к Сасовичу, за этим должно быть всегда нота официально где-то отражено. Мы эту ноту так и не увидели. Ну, Понимаете? кстати, я читала в ваших в интервью хотя о том, что... Сасович открыто уже выступал, говорил. Но еще раз говорю, должна быть нота, где-то должна быть, потому что на ноту должны официально Российская Федерация ответить. На высказы могут не ответить, а на ноту должны ответить. Более того, Дмитрий Михайлович, значит, Шамба, тоже один из руководителей администрации президента Абхазии, не раз тоже говорил, что нет в Абхазии антироссийских настроений.